По предварительным данным на полвторого ночи э, определено два погибших, шесть пострадавших, 45 домостроений пострадавших, пять из них с прямыми попаданиями. Поселок на, сегодняшний, на данный момент обесточенный, шесть э, участков газопровода повреждены. Э, утром уже на, при наступлении рассвета будем дальше дообследовать да, все. Там шесть отверстий сколок, кулаке как тебе, говорю, сквозных отверстий, сквозные mm -hmm. отверстия. У нас только, у нас только, вины, не хватит столько. У нас там дети, но ну, не, не мешок. Я там по толоковке просто живу и как бы слышал, когда оттуда лупило. Слышал, Привет, над домом да? летела, да, свист оттуда был. Я сюда думаю были. Ну только перестал свист, отсюда начали отвечать сразу артиллерию. И я вот это услышал. Я не что-то было, скажи. 120 миномет, скорее всего, потому что только он свистит. Да я так не, не такого не я слышал. Я слышал, надо мной свистел, на Я моим такого я не живу слышал, перед мы нас стреляли, да? Не, ну это подожди. не было, это что-то было реактивное. Да ладно -то. Это 120-й миномет. Вот так он свистит? свистит, да. Минометы так свистят, это без вариантов. <звы> Да, да, можно Скажите правду, я пойду да домой, вот сейчас поклялся. Нет, еще нет. Это же на утро, а сейчас все собрались, они под, под утро придут. Если она здесь была, телевизор вот, в телевизор смотрела, она вылетела, что тут не знаю, или ударная волна, или сам не что-то было. Там вот так попадание получилось. Ну на восход, не на восток же. Восход солнца же что-то было. То есть с востока прилетело, получается, да? Мы сейчас группами работаем совместно с депутатами, с общественностью, с квартальными, работаем по точкам, обследуем. Сейчас мы разделились на четыре группы. Сейчас на три очага обстрела. Это улица Красноармейская, переулок Громова, улица Октябрьская, улица Партизанская, улица Извилиста и Западная. Да, да, Ну, уже обошли? Мы только вот подошли, сюда. мы были там, на там, улице. там, тоже пострадало там, Вот он. Вот. Воронка, вот она. А что вы сделали? газ подали не мы его не отключали я там закрывал газ ну вот вы его там закрыли а вы там его закрыли не понял вы его там закрыли мы его там не закрывали а вы так это сейчас так бандаш называется да это всегда так я... было. потушили закупорили потушили закупорили в 5 утра приезжают э, спасатели саперы начнут обследовать на случай не разорвавшихся снарядов. А вы да, пойдемте с той стороны, там безопасно.